Исходя из тех погодных условий, которые наблюдаются в настоящее время, принимая во внимание тот прогноз погоды, который, к сожалению, сейчас еще и ухудшается на выходные, значит, на этой неделе выполнялись дорожные ремонтные работы только по двум направлениям. Это обслуживание ливневой канализации, сформировано 3 бригады ливневщиков, которые прошлись по всем 27 узким местам, которые нам известны заранее. И дальше они работают параллельно с бригадой дорожников в том плане, что там, где заделываются ямы, расчищается доступ к ливневым решеткам. В отдельных местах, порядка 5 таких мест, пришлось даже проштробить существующее асфальтовое покрытие, чтобы спустить воду с проезжей части в ливневую канализацию. Значит, бригада ливневщиков за прошедшую неделю на 17 магистральных и центральных улицах, в основном это улицы, в основном это работы проводились под троллейбусными проводами, путем заделки ям посыпочным материалом в количестве 82,7 тонны за эту неделю до момента постоянно на 10 часов выполнила эти работы. Работы выполняются путем подсыпки этого материала с ее уплотнением ручной трамбовкой. Применять другие механизированные средства из-за того, что мы работаем на улицах с большой интенсивностью движения транспортных средств, предоставляется возможность, даже если и взять у ЖКХ ту ручную бензиновую трамбовку, ей просто не развернешься. Поэтому были вынуждены трамбовать только ручной трамбовкой. По состоянию всех дорог нам известно. Во исполнению вашего поручения вчера работники, ИТРовские работники ДФСУ завершили обход, осмотр, такой замер, но недоскональный замер и глубины, и ширины всех этих нанесенных повреждений. Мы после того, как они вчера к 17 номерам вернулись, я с ними встретился к 18 номерам на территории ДРСУ. Сейчас до обеда сегодняшнего дня будет представлены мне материалы по стоимости основных работ. И последняя позиция – это с учетом приоритета составить этот график. Это уже будет сегодня во второй половине дня, потому что нужно соизмерять со стоимостью работ. Вот это на сегодня. Вы вчера сказали, лужи были? А? Вчера лужи были? Вчера лужи были. Я бежал не было. Вчера были? Там, где есть... Нет, мы же на объезжали все улицы. На Тухачевского Мы же объезжали все улицы. И Тухачевского, и тротуар видели на Тухачевского? Конечно. Как он вам нравится? Улица Тухачевского, в принципе, это очень сложный объект сам по себе. Почему? Потому что эта улица была сделана под то автотранспортное предприятие с асфальтовым покрытием. Оно было раздавлено, потом захват частниками территории, выход на линию бордюров с проходом. И кроме этого еще и отягчающие обстоятельства, как я их называю, это то, что на проезжей части размещаются транспортные средства, которые не сдвигаются порядка 2-3 лет. Да, ситуация известна, поэтому я когда прочитал эту жалобу, понимаю их, но нас исходя из приоритетов, сделать там тот ямочный ремонт в асфальтобетоне, который они просят. Мы не говорим за асфальтобетон, да. В прошлом году там был сделан ремонт. Но тротуар забылись, уже делали ремонт. Надо было делать тротуар или начинать с тротуара делать ремонт. Но то, что сегодня творится, вы же сами видели. Мы исходили из той позиции, что хотя бы проезжую часть сделать, чтобы по ней могли проехать. А с учетом того, что там трафик сегодня низкий, можно перемещаться было бы и по отремонтированному асфальтовому покрытию. Но погодные условия... Согласен, я ничего даже вам, я говорю просто, чтобы вы себе взяли на заметку, и когда будут погодные условия, чтобы мы
вернулись к этому. Я еще раз говорю, что я говорю, первое, что надо делать в Бельск, это дороги. Но сегодня мы не можем сделать все сразу дороги. Мы даже цветы не можем посадить на все дела. Ну, кто-то может, даже кто-то пишет про это. Понимаете, это те, кто, люди, я считаю, которые вообще не понимают, даже мизерно не понимают, что такое ремонт ямочный или капитальной дороги, и пишут вот эти вот, сажают цветы, и пишут, что Григорично надо укатать в эти ямы, то, ну, это, по крайней мере, это дилетанты, те, которые, ну, стыдно, специалисты сегодня в 8 утра мне говорили, мы смеемся с этого. Если я уже 10 раз объявлял, я объявляю. Будет погода, начнем делать. И в завершение того, что хотел сказать, значит, мы вчера вечером определили, что все-таки самым главным приоритетом выводим отдельный объект и отдельно работы, это первоочередные, это дорожное покрытие мостов. Даже не основных наших магистральных улиц, а мостов. Все мосты, то есть первый асфальт пойдет на мосты. Как бы это ни было разводнено, поскольку от разрушений на дорожном покрытии страдают несущие конструкции по мостам. Скажите мне, пожалуйста, мост, завод Ленина. Да. Наши жители проходят на работу, с работы по мосту, брызги их. Я давал поручение, чтобы сделать заграждение, чтобы люди проходили и от машин отходящие брызги, чтобы ни в коем случае не попадали на их верхнюю одежду. Что сделано? Значит, совместно с Кузьминым Иваном определена потребность в материалах. Это составляет по двум вариантам. Первый вариант, я то, что я вам доказал, первый вариант 15 тысячный, второй вариант из пластика, это из металлопласта, высотой до 1,20 м. Выше не видно смысла, чтобы голова торчала. Второй вариант 60 тысяч. Значит, определились на 15 тысяч. Кузьмин связался с тем, кто устанавливал это ограждение, это господин Бежинай, достиг с ним договоренности о том, что кто-то разрешает установить наш металлопрофиль на его ограждение. В вчерашней почте вы должны были подписать письменное поручение, я ложил, оно должно было быть у вас вчера в почте. Значит, вся почта Не пошла. было у меня. Еще Если вчера бы у меня было, я бы не спрашивал сегодня. значит, подготовлено. Вам в почту, вам в папку положили, но сейчас... Не, у меня вчера папка попала от Шмульского. Это я точно видел. Может быть. Значит, и там сроки, наше предложение под вашу роспись, сроки 1 апреля закончить эти... Да, 1 апреля, Пасха 8, 1 апреля. Я так написал. Сегодня 16, а получится раньше, еще вообще прекрасно было. Не очень Кузьмина признал больницу в Москву. Это плохо. А что но оперирование. Но в эти сроки до 1 апреля, как говорили, Скажите, а Кузьмин будет заниматься вот этой парковкой, что возле Святого Николая? Да, другого да? человека, который бы занимался разметкой, нет. Я понял. Скажите, вы следите за прогнозом погоды? Да. У нас морозы на выходные до минус 11 и обильный снег. Значит, в настоящее время, сегодня с утра мы занимались... Зря посадили демократ. Ну, нужно спросить госпожу Новикову, все-таки цветы сажаются с корешками. Это не Новиков адрес. Нет, Это в адрес двух партий. Значит, на сегодняшнее утро те два вопроса, которыми я занимался и куда выезжал, это вопрос Новый Бельц и по состоянию на 10:40 вода с дач стала уходить. Уходить в нашу сторону или уходить в нашу? В нашу сторону. На нашей стороне по состоянию на 10:20. Левая сторона при сбросе этой воды в городское озеро уже была расчищена. Когда я оттуда выезжал, экскаватор перемещался направо. Экскаватор во сколько начал работать? Экскаватор начал работать в 9:10, 9:15. Там уже на месте, Там да? на месте. В 9:40. Я к чему спрашиваю, потому что меня задают вопрос, я говорю, экскаватор работает, мне говорит, да.
Я говорю, так его там нет. Он говорит, ну он же выехал с предприятия, он же поехал, значит, уже начал работать. Нет. Значит, это техника привлеченная, она не наша. Хорошо. Она не наша. Хорошо, я понял. По тротуарам мы с вами договорились. По плитке имею. Сейчас, да. Люди, дальше. Обед. Дальше обед. Исчерпано. Вопросы, коллеги, у вас есть? У вас есть, коллеги, к нам вопросы? Почему нету? Я жду шквал вопросов и нет вопросов. Анатолий, нет вопросов. Хорошо, всем спасибо.